Ладно. У вас есть яйцо. Вам захотелось яйцо. Сейчас покажу. Деликатес. Накаляем фарфором. Берем яйцо. Смотрите, раскаленным. Вот так вот, О, молодцы. Сейчас тут будет великолепие. Чуть-чуть. Правда, главное, чтобы оно не упало. О, смотрите, какое яйцо. Деликатес. Смотрите, какое яйцо получилось. Вообще, смотрите, вы такое вообще никогда не ели. Никогда не ели. Смотрите, какое оно пропеченное. Смотрите, оно внутри пропеченное. Деликатес.